Состояние агропромышленного комплекса, стабильность экономики страны в целом, так утверждают специалисты аграрии, которые приняли участие в совещании во главе с министром аграрной политики и продовольствия Украины Игорем Швайкой. Перспективы и проблемы, а также пути их решения в работе агропромышленного сектора экономики Запорожского региона представители местной власти обсуждали в облгосадминистрации. Сохранить то, что имеем сегодня, это главная задача, которая стоит перед украинскими в целом и запорожскими, в частности, аграриями. Специалисты утверждают, сегодня запорожская область демонстрирует хорошие показатели в ОПК. Записываем к первому перечку сложных агроклиматических умов. Зибрано 2,2 миллиона тонн зерна, но урожая 110% до задания, в том числе 1,7 миллиона тонн шиницы, из которых 70% у Зібрана зерна достаточно для виробництва хліба та хлібобучних виробів, забезпечення на фуражним зерном. Правда, за долгие годы в агропромышленном комплексе региона накопилось огромное количество проблем. Главное из них – отсутствие качественных систем земельного орошения. Представители местной власти считают, необходимо возобновить государственную программу по развитию орошения. Соответствующие предложения уже направлены в Кабмин. Наш регион находится в трех засушливых климатических зонах. Для того, чтобы создать максимально качественную и эффективную систему орошения, необходима финансовая помощь на государственном уровне. Но, по словам министра АПК Украины Игоря Швайки сьогодні її ждать не стоїть. Вибачайте: спадок плюс війна, яку веде наша країна. Я думаю, що про фінансування на цей час. Напевно, я не мав би права це говорити, але в колі своїх можу сказати: на фінансування з державного бюджету на поточний рік можна підзабути. Ну, щонайменше посподіватися на це. Після вересня місяця, коли ми зможемо мати можливість перерахувати по виконанню трьох кварталів бюджету, лише тоді теоретично можна буде щось переглянути. Противовес государственному финансированию привлечения инвестиций. Правда, для этого необходимо разработать реально, а не номинально действующее законодательство в земельной сфере и усовершенствовать систему налогообложения сельхозпроизводителей. В целом, уверены участники совещания, сейчас всем необходимо работать в режиме диалога. Ведь главная задача аграриев сегодня – стабильная работа в условиях необъявленной войны.